Солоная Джеки в теме, видео снимает. Все хорошо? Да, я еще только что видео запорол. Какое еще видео? Я думал, ты на видео там, ты что-то снимала, дебила? Ай, да нет, я просто правильно чихала. Ой, ты еще скажи, что вот так чихаешь. А что, бывает правило чихания? Ну да. При чихании или кашле нужно прикрываться локтевым сгибом или одноразовой салфеткой. Кажется, ты все усложняешь. Короче, Аза, сейчас чихать и дебить – это новая фишка. Хочешь быть в тренде? Да. Давай. Ну-ка попробуй. Вот так, да? Все, снимай. Раз, два, три. Ну вот, Что, ну-ка, что тут? считай, что ты в тренде. В период распространения вируса нужно правильно чихать и кашлять, чтобы не распылять микробы. Прикрывать рот и нос ладонями нежелательно. Так у вас на руках оседают микробы. Нужно чихать и кашлять в одноразовую салфетку или локтевой сгиб. Касаясь носа, рта, глаз, вы переносите микробы с рук и можете заразиться. Вернувшись из общественных мест, мойте руки с мылом. Мойте руки, будьте здоровы!